восьмерки. Еще восьмерки, это уже змейка. Движение в сторону и назад. Собака очень сконцентрирована на работе с Хендлером. Движение в сторону на Хендлера. Движение обратное. Это обход человека, но наоборот назад. Движение между ног и лапы на ногах фендера. Отдельный респект, собака крупная. Вот так ходить не так уж и просто с таким весом. Собака внимательно. Прыжки. вальсируем. У нас это называется конь. Вот думаю, что не зайка. <с да, прям с... А вот зайка. За okay, В своем okay, оригинале. Так, хорошо, Марина и Лайза, привет.